Рагнар. А, иди сюда. Ах ты, Рагнар. Красавчик мой, Рагнар, ты чё? Иди сюда, сюда иди. Ах ты мой хороший парень. Ах ты, хламо. Пойдем, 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 пойдем. Взял его сегодня на длинном поводке. Отпускать его, конечно, не буду, но так пройду километров 5-7 сегодня с ним. Погуляю часиков до 6. Может, даже больше получится пройти. И пойдем отдыхать. Никуда в лес не пойду, ничего. Так чисто здесь по деревне с ним похожу. И все по-сухому. А потом надо будет ремонтировать вольер. Все разбили, все разломали. Уже все купил. Надо просто время уделить. Вот, приеду с охоты и буду заниматься вольером. Как же дома все-таки хорошо. У нас уже почти расцвело, мы еще гуляем. С волчарой своим гуляю. Вот привел его на озеро. У нас тут вода прибыла, получается. Вот. Красота, смотрите, какая. Рагнар. Сюда иди. А это ты красавчик мой. Все нюхает, соскучился тоже. По прогулкам, пока я отсутствую, скажет, где ты шатаешься. Сегодня услышали, я еще дверь во двор не открыл, они уже давай вольер ломать. Да, братишка мой, хороший, хороший. Хороший мой братишка. Че ты, братанчик мой, а? Богатырь. Лапами давай. Ах ты, красавец мой. Пойдем дальше. Не будем стоять на месте, пойдем. Рагнар. Кошку увидел. Нельзя. Пойдем, пойдем, пойдем. Пошли. Побежали. Эх ты, не хочешь. Да домой не пойдем. Думает, что домой его веду. Пошли еще гулять. Пошли, пошли, пошли. Эх ты, мой хороший волк. Мой хороший, хороший волк мой. Ух ты.